Захотелось как-то креветок, и я решила приготовить их на шпажке. Больше всего времени уходит, чтобы почистить креветки. Сам хвостик можно не убирать. После того, как очистили креветки, уберем гору панцирей и затем все, что осталось, замаринуем. Креветки сбрызнем соевым соусом, подсолнечным маслом, черным перцем, паприкой и чесноком. Аккуратно все перемешаем ложкой. Возьмем шпажки и отломим их по размеру сковородки. На каждую шпажку насадим 4-5 креветок и приблизительно по 30 секунд обжарим с каждой стороны. Вот такие сочные красивые креветки получаются. Креветки готовили 5 минут, съели мы их за 30 секунд.